Всем привет, друзья! С вами Encrypted, и в эфире наш традиционный еженедельный, уже 143-й, Господи Иисусе, дайджест криптоновостей, из которого вы узнаете, как не попасть в крипторабство в азиатских странах, вообще в любых странах, и кто купил 10 тысяч биткоинов, чтобы отпраздновать Bitcoin Pizza Day. Поехали! Ну а перед тем, как мы начнем, хочу напомнить, что 10-11 числа пройдет Encrypted Conference 2023. 10 числа это будет онлайн-день на английском языке, будет очень много топовых спикеров. Для того, чтобы ее посмотреть, нужно просто, там, по-моему, зарегистрироваться. В общем, вся информация есть на сайте encrypted.events. Это будет очень много интересных докладов. 10 же числа вечером будет прикольный сайд-эвент от Kyiv Ethereum Community, на котором я прям очень рекомендую попасть. Там тоже будет информация о том, там будут коды специальные, по которым вы сможете купить билеты. Часть кодов будет распределена среди тех, кто купил билеты, и часть подпишитесь на Kyiv Ethereum Community, чтобы узнать, как получить билет. А вот 11 числа будет основной офлайн день на Unit City, кампус B12. Будет очень-очень классная конфа. Мы собрали много представителей проектов, представителей Минцифры, комиссии по ценным бумагам, юристов, Нацбанка. Ну, в общем, будет питч-сессия среди стартапов, которые будут судить ребята с очень-очень хороших VC-фондов, в общем, инвесторы, разные очень крутые чуваки. Я, по-моему, сказал очень много раз. Но я не могу по-другому сказать, потому что это очень-очень крутая конфа будет. Билеты по 30 и 40 долларов уже разошлись. Сейчас осталось немного билетов по 50 долларов. Если вы вдруг еще не купили билет и находитесь в Украине или вообще в Киеве, то я вообще не знаю, что вы делаете в крипте, если вы не попадете на этот ивент. А еще можно попасть на ивент, если круто станцевать вот такой танец. Encrypted Meetup, приходь, не забудь про друга, бери його і нанось сюди, дізнайся, чим живе крипта. Encrypted Meetup, ти можеш собі виграти квітка, дивися мало розіграша, в коментах до цього поста. Мы специально в инсте выложили отдельно вот этот видосик с треком, который вы можете просто использовать для того, чтобы снимать свои сторис. Отмечайте Encrypted в сторис, и мы выберем лучших и подарим билетик. Ну а мы переходим к новостям криптовалют. США рискуют проиграть гонку криптовалют, считают в ARK Invest. Аналитики ARK Invest выпустили служебную записку, в которой говорится, что США рискуют уступить криптовалютное первенство конкурирующим странам: Арабские Эмираты, Южная Корея, Австралия и Швейцария. Когда-то криптоэкосистема США была населена хорошо зарекомендовавшими себя и заслуживающими доверия институтами. Теперь она сталкивается с пустотой, которая, вероятно, приостановит интерес со стороны других институциональных инвесторов, пишет аналитик Ясин Эль-Манджра. Эль-Манджра, you know? Эль-Манджрать хочу, пиздец. CTO Tether не верит в дефолт США. Думает, да мы еще и SDT-шек напечатаем, все будет нормально. CTO Tether Паоло Ардуино считает маловероятным сценарий, при котором США объявят технический дефолт. Я не верю в то, что он наступит. Технический дефолт в смысле. Это несет в себе ужасающие последствия для американской экономики, заявляет Ардуино. Ну, кстати, тезис о том, что это влечет ужасающие последствия, не очень-то работает как причина, что его не случится. Ну да, будет срака. Илон Маск заявил о рисках Dogecoin. Представляете? Там есть риски в Dogecoin. Жесть. На саммите Wall Street Journal в числе присутствующих был Илон Маск, который неожиданно предупредил инвесторов о рисках вложений в Dogecoin. С его слов, трейдерам совершенно точно не стоит полагаться на этот мемкоин. И хотя Dogecoin безусловно остается его фаворитом, инвестиции в этот актив сопряжены с высокими рисками. По-любому будет пампить, падла. Китай гудит после того, как транслировал криптовалюты. Классно составленное предложение. Во. А это написал CZ, кстати. SEO Binance CZ заявил, что китайскоязычное сообщество буквально гудят после того, как центральное телевидение Китая транслировали выпуск о криптовалютах. CCTV только что транслировала криптовалюту. Можно работать в криптовалюте? Я работаю в криптовалюте. А можно ее транслировать, понимаете? Китайскоязычные сообщества гудят. Исторически сложилось так, что подобные случаи приводили к стремительному росту, пишет CZ. Причем никто не говорит о том, что там говорили в этих новостях. Может, они говорили криптоскам, пирамида, короче, но гудят прям. Угу. Вот так.
Китайская опиоидная империя финансируется за счет криптовалют. Возможно, говорили в этой передаче. Аналитическая компания Elliptic опубликовала отчет, в котором освещается деятельность сети из 90 китайских производителей прекурсоров фентанила, это синтетический опиоид. 90% этих компаний принимают платежи в криптовалюте. Согласно ончейн данным, с начала года кошельки производителей получили около 27 миллионов долларов. Опять же, неясно. 90% компаний принимают криптовалюту. А сколько это составляет в процентном соотношении к фиатным деньгам, никто не пишет. Возможно, это 2%. Наговаривают тут на нас. Китай-то гудит. Мошенники пользуются ИИ для обхода верификации личности. Представляете? Главный специалист по безопасности Binance заявил, что некоторые криптомошенники используют технологию дипфейков для обхода KYC на биржах. Специалист прогнозирует, что в будущем мошенники станут использовать еще более изощренные методы для обхода различных проверок и ограничений. Тупо Нострадамус. ФБР предупредили туристов о рисках крипторабства в азиатских странах. ФБР выпустили предупреждение для туристов, путешествующих в Юго-Восточную Азию. Они призвали их осторожно относиться к объявлениям о вакансиях. В этом регионе процветают мошенники, которые заманивают людей для работы в схемах криптоскама. Оказавшись на месте, турист становится заложником банды. Под угрозой насилия и конфискации паспортов его заставляют участвовать в схемах по обману криптопользователей. Некоторые даже ведут YouTube-каналы очень успешно. Если что. На этой неделе была 13-я годовщина Bitcoin Pizza Day. Ровно 13 лет назад программист по имени Ласло Ханич, его называют Хейниц, Ханец, в общем, коверкают фамилию как угодно. Так вот, этот чувак купил 2 пиццы Papa John's за 10 тысяч биткоинов. На форуме Bitcoin Talk он спросил, кто сможет обменять 10 тысяч биткоинов на 2 пиццы. Люди предлагали ему просто продать все биткоины. На тот момент это было $41. И просто заказать пиццу, но он отказался от такого предложения. И 22 мая 2010 года, спустя 4 дня после публикации поста на форуме, который он был голодный, как собака, он сообщил, что ему удалось обменять биткоины на пиццы. Сейчас же 10 тысяч биткоинов стоят около 270 миллионов долларов, 4254 килограмма золота или 353 тонны серебра. По ссылке в описании у нас есть специальный материал на сайте encrypto.com, где мы рассказываем историю самого дорогого обеда в истории. Плюс очень рекомендую посмотреть фильм «Биткоин. Технология десятилетия» или «Лучшая технология десятилетия». Как раз вот про это. И вообще про развитие биткоина. Офигенный видос, который мы снимали на заре Encrypted. Андрюха еще вот такой, я еще вот такой. В общем, офигенный видос. Посмотрите, просто орево. Вот чувак в Румынии решил отпраздновать этот день по-своему. Он купил 10 тысяч пиц. Криптоэнтузиаст и инвестор из Румынии Даниэль Нита весьма оригинально отпраздновал Bitcoin Pizza Day. Он приобрел 10 тысяч пиц за 1.01 биткоин, оплатив покупку через Binance Pay. Его публикация привлекла внимание комьюнити, включая SEO Binance Чанпен Джао, который, кстати, потом начал открывать пиццы, и мне кажется, что это такой маркетинговый ход, потому что сразу CZ начал открывать пиццерии везде, Binance Pizza и так далее. Нечисто дело. Но 10 тысяч пиц за 1 биткоин — это прям долбёб. Американка нашла биткоин-тайник мужа во время развода. Прям вот во время развода нашла. На CNBC вышло интервью с домохозяйкой из США. Она рассказала свою историю криптоохоты на бывшего мужа. Пара прожила в браке 10 лет, но решила развестись. Мужчина зарабатывал по $3 миллиона в год, но к моменту развода оказалось, что совместно нажитого имущества значительно меньше. Поэтому женщина наняла бухгалтера, чтобы проверить его счета. Оказалось, что муж припрятал 12 биткоинов, которые задекларировал ранее. В итоге женщина отсудила часть биткоин-запасов своего благоверного. Задекларировал биткоины. Если Байдена переизберут, биткоин умрет. Вот так вот, заявил Рон Десантис. Губернатор Флориды Рон Десантис принял участие в Twitter Space с Илоном Маском. В числе прочего, они обсудили цифровые активы, CBDC, а также то, как несправедливо поступили с биткоином в Белом доме. Вы имеете полное право заниматься биткоином. Единственная причина, почему в Вашингтоне выступают против, это то, что они не могут его контролировать. Также Десантис подчеркнул, что победа Байдена на следующих выборах поставит крест на интеграции криптовалют и блокчейна в США. Республиканцы в действии, демократы — ваш ход. В Дубае построят биткоин-башню. Компания-застройщик из Дубая планирует построить первую в мире биткоин-башню – 40-этажный небоскреб. Здание планируют сделать центром для мероприятий, конференций, исследований и блокчейн-разработок. Могу себе представить, что там на 40 этажах будет твориться. Просто распил денег.
соломайнеру, который майнит сало, это Андрюха, кстати, соломайнеру снова удалось добить свою нервную систему. Соломайнеру удалось добыть блок биткоина в одно лицо. Сегодня на высоте 790-958 неизвестный соло-майнер смог добыть блок биткоина. Предположительно, мощность его оборудования составила около 750 терахэш. При текущей сложности майнинга добыть блок с такими показателями возможно примерно раз в 9 лет. Шанс же на добычу блока с такой мощностью составляет около 0,0000003%. Надеюсь, не проебал с нулями. Ledger откладывает запуск Ledger Recover. А что случилось? После резкой критики со стороны криптосообщества производитель аппаратных кошельков Ledger откладывает запуск функции восстановления сид-фразы Ledger Recover. Ранее SEO компании подтвердил, что при наличии повестки в суд правоохранительные органы вправе потребовать доступ к сид-фразе, а соответственно и к средствам на кошельке, подключенному к Ledger Recover. Вот такой кошелек, класс. Но в версиях, которые уже вышли, вроде как это не работает, поэтому пока можете спокойно спать. А вот Unciphered заявили о возможности физического взлома кошелька Trezor. Команда Unciphered, которая занимается восстановлением потерянных или украденных цифровых активов, утверждает, что нашла физический способ взломать аппаратный кошелек Trezor T. Неисправимая аппаратная уязвимость в чипе STM32 позволяет сбросить встроенную флеш-память и данные одноразового программирования OTP, сообщает компания. Unciphered даже сняла на видео процесс взлома кошелька. Им удалось получить сид-фразу и пин-код от устройства. Но возмущение комьюнити по поводу Ledger было гораздо более мощное, поэтому продажи Trezor на этом фоне выросли на 900%. За прошлую неделю продажи холодных кошельков Trezor увеличились на 900%. Причиной всплеска спроса на продукцию компании стал скандал вокруг прямого конкурента фирмы Ledger. Возможно, это основная причина, почему Ledger решил откатить, потому что продажи упали в сраку. Торнадо Кэш подвергся хакерской атаке. Андрюха, ну как так? Пошел понял? Хакер атаковал микшер Торнадо Кэш. Он смог получить полный контроль над управлением микшера, отозвал все заблокированные голоса, вытащил все токены из контракта на управление и взломал маршрутизатор. В общей сложности злоумышленник получил 483 тысячи торн из хранилища управления Торнадо Кэш. 385 300 торн продал и обменял их на 375 эфиров. Затем хакер Торнадо Кэш предложил откатить атаку на сервис. Хакер Торнадо Кэш опубликовал предложение, в котором предлагает вернуть контроль над платформой держателем Торн. Голосование по нему завершится 26 мая. Затем появилась информация, что он начал выводить украденные средства. По данным Etherscan, хакер, взломавший Торнадо Кэш, начал выводить украденные средства. 24 мая он перебросил 100 эфиров и 38 тысяч торн через микшер. Интересно, через какой? Личность хакера и его мотивы до сих пор неизвестны. Лазейка, которой он воспользовался, не затрагивает протокол сервиса напрямую. Однако DAO и казначейство организации находятся по-прежнему в руках преступника. На данный момент он получил ориентировочно 343 тысячи долларов. На кошельке, предположительно связанным с хакером, остается 20 эфиров. Пара-пара-па. Пу. Новое руководство FTX активно работает над перезапуском биржи. На этой неделе в сеть просочилась выписка из ведомостей по заработной плате Джона Рэя III, нового SEO FTX. Согласно документам, он работал над задачами, связанными с рестартом FTX, продвижением планов 2.0 и перезапуском системы дистрибуции. Интересно, сработает это на этот раз? Но лично я бы побоялся идти на FTX 2.0. Черногория не выпустит Do Kwon под залог. Высший суд Подгорицы, столицы Черногории, отменил свое решение выпустить под залог экс-главу Terraform Labs Do Kwon и финансового директора Хан Чанг Джуна. Оба останутся в тюрьме, а следующее слушание по делу состоится 16 июня. Бутылочки ждут. Криптобиржа Hotbit закрывается. Хотя какая всем разница вообще? Биржа Hotbit объявила о своем закрытии. Компания назвала причинами такого шага криминальное расследование против одного из экс-руководителей платформы, смена трендов криптоиндустрии и хакерские атаки и эксплойты, которые привели к значительным потерям криптобиржи. Пользователи должны вывести свои активы до 21 июня, если у них еще что-то там осталось после взломов, эксплойтов и хакерских атак. Эфир относится как к товарам, так и к ценным бумагам, заявил экс-комиссар CFTC. Получается, и пики точеные, и вот все вместе, да? Ну, так же не бывает, нет.
Экс-комиссар CFTC, комиссия по торговле товарными фьючерсами Дэн Берковиц, считает, что делать выводы с определением эфира пока рано. По его словам, вторая криптовалюта может попадать под определение и товара, и ценной бумаги одновременно. А может быть, есть смысл сделать новую категорию товара специально, новую категорию специально под криптовалюты, под разные. Ну хватит этим законами про вот эти вот 33-го года пользоваться. Йоханый бабай. США наложили санкции на кошельки Binance, связанные с Северной Кореей. Не только там Россия и Иран, да? Казначейство Соединенных Штатов ввело санкции против кошельков Binance, принадлежащих Северной Корее. Агентство сообщило, что преступные организации использовали биржу для перевода средств, которые впоследствии тратились на поддержку программ по созданию оружия массового поражения. НБУ в 2023 году советует осторожно относиться к инвестициям в криптовалюты. И люди все до 2023 года. Осторожнее, ребята. Они такие, все, понятно. Окей. Первый заместитель главы Национального банка Украины Екатерина Рожкова в эфире одного из телеканалов предупредила о рисках криптоинвестиций. Она также добавила, что НБУ не считает цифровые валюты платежным средством. Это не деньги, это другие активы. Поэтому, если люди хотят ими воспользоваться, пусть учитывают риски, которые там присутствуют, заявила Рожкова. По фактам. Просто развалила. Вот нормальная идея. ЕСРБ, это регуляторный орган ЕС, предлагает ограничить кредитное плечо в торговле криптовалютами. Власти планируют применить эти правила для инвестиционных фондов, бирж и других компаний, чтобы уменьшить шанс потрясений в этой отрасли. В заявлении регулятора пишется, что этот сектор может иметь угрозу для финансовой стабильности. Опоздали, ребята, НБУ уже предупредили. Но с плечом, кстати, идея нормальная. Дебилы, летают они по плечам эти. OKEX, Huobi и Gate открывают представительство в Гонконге. В начале этой недели комиссия по ценным бумагам и фьючерсам Гонконга, SFC, опубликовала свод правил для поставщиков услуг в сфере цифровых активов. После этого OKEX, Huobi и Gate сообщили об открытии своих представительств для работы на местном рынке. В Малайзии запретили работу Huobi. Комиссия по ценным бумагам и биржам Малайзии SC выдвинула обвинение против Huobi Global Ltd и ее CVO. Компании вменяют управление торговой платформой виртуальных активов без соответствующей лицензии. Надо было идти в Гонконг. Coinbase снова подали иск против SEC. Нормальная тактика, кстати. Лучшая защита от нападения. Комиссия по ценным бумагам и биржам SEC так и не выполнила требования Coinbase рассмотреть и прокомментировать петицию биржи. Более того, регулятор потребовал отменить иск. В ответ Coinbase направила в апелляционный суд 3-го округа США новое заявление. В нем компания настаивает на своих требованиях, утверждая, что SEC попросту тянет время и не хочет освещать решение о подчинении криптовалют нормативной базе в сфере ценных бумаг. Давай, лысый. А еще Coinbase, что более интересно, опубликовали дорожную карту блокчейна Base. В блоге Base на Mirror была опубликована дорожная карта или roadmap проекта под названием Path to Mainnet. В нем изложены критерии, которых необходимо достичь перед запуском основного клиента. Хардфорк Regolith в тестнете Base, проверка инфраструктуры командой OpLabs, успешный апгрейд Optimism до версии Bedrock, успешное завершение внешнего и внутреннего аудита, стабильность работы в тестнета с последующей подготовкой к релизу основной сети. При этом в команде Base заявили, что сетевого токена при релизе основной сети не планируется. Верим. Aave тоже может развернуть свой протокол в сети Base. Протокол кредитования Aave V3 рассматривает предложение о развертывании в сети Base. В настоящее время оно проходит стадию проверки, и каждый участник сообщества Aave может высказать свои замечания. XB запускает Launchpad-платформу и новую промо-компанию. Биржа XB объявила о запуске лаунчпада для поддержки Web3 продуктов, ориентированных на максимально широкую аудиторию. В честь запуска лаунчпада компания проводит промо-компанию на Glim. Она стартовала 22 мая и продлится 2 недели. Компания включает в себя несколько видов активностей, завязанных в основном на социальных сетях бренда. За выполнение заданий будут начисляться XP. Лидеры в рейтинге также получат уникальные токены. CoinList что-то зачастил, и новый проект на CoinList Archway или Archway. Детали сейла. Дедлайн регистрации 12 июня в 12 UTC, дата проведения сейла 15 июня в 17 UTC, цена 20 центов, supply 30 миллионов токенов Arch, аллокация от 100 до 1000 долларов, разлоки 25% разлог после 40-дневного локапа, а после линейный разлог в течение 8 месяцев. У нас в телеграм-канале по поиску можно найти Archway, и там есть ответы на вопросы к викторине, или как она там называется. Короче, переходите по ссылке, читайте, и да пребудет с вами карма.
Multichain решил компенсировать потери после сбоя. Кросс-чейн протокол Multichain пообещал выплатить компенсации пользователям, пострадавшим из-за зависших в блокчейне транзакций. Ранее проект столкнулся с масштабными сбоями после обновления. Разработчики заявили, что проблема кроется на стороне узлов кросс-чейн маршрутизаторов. Также в сети ходили слухи, что ситуация была связана с арестом команды проекта. Соучредитель Multichain развеял эти слухи, написав, что с командой все в порядке. Трехразовое питание, прогулки по территории. Билеты на матч сборной Украины можно будет купить за крипту до старта продаж. 19 июня на стадионе City Arena в Трнаве, Словакия, состоится первый домашний матч отбора на чемпионат Европы 2024, в котором украинская национальная сборная по футболу сыграет против сборной Мальты. Болельщики украинской сборной, которые имеют возможность посетить матч, могут первыми приобрести билеты с помощью крипты до официального старта продаж. Эта возможность предоставляет биржа WhiteBit, являющаяся официальным партнером сборной Украины. Предварительная продажа уже стартовала, подробности у нас на сайте, то есть по ссылке в описании. Если у вас нет аккаунта на WhiteBit, тоже там по ссылке в описании можете зарегистрироваться. Ну и попутно Владимир Носов, SEO биржи WhiteBit, рассказал о состоянии криптоиндустрии в Украине, роли биржи WhiteBit в интервью журналу Focus. Основатель и SEO криптобиржи WhiteBit дал интервью онлайн-изданию Focus. Он рассказал об интересе украинцев к криптовалютам, о том, как WhiteBit противостоит попыткам россиян обходить санкции, участие криптовалютного рынка в войне, донаты WhiteBit во время войны и многое другое. Если нет времени смотреть, мы на сайте опубликовали краткую выжимку. Это значит ссылка в описании. Paradigm расширит фокус инвестиций на передовые технологии. Венчурная инвестиционная компания Paradigm планирует выйти за рамки инвестиций в Web3 и расширить фокус своих инвестиций на передовые технологии, включая искусственный интеллект. Об этом сообщает The-Block со ссылкой на источники, знакомые с ситуацией. А еще Binance запускает кредитование на своем маркетплейсе под залог NFT. Биржа Binance запускает функции кредитования NFT на своей торговой площадке. Пользователи смогут получить криптовалюты в долг, используя NFT в качестве залога. В настоящее время взять займ можно только эфир под залог таких NFT, как Bored Ape Club, Mutant Ape Club, Azuki и Doodles. В будущем Binance планирует расширить список криптоактивов и доступных коллекций. Но, скорее всего, там будут только блучипы и только на хайпе, те, которые стабильный, не протекающий флор прайс. Но когда-то такой стабильный, не протекающий флор прайс будет и у котиков. Кстати, я себе одного лупанул. Вот так вот. Так, что там Encrypted? У нас скоро будет обзор смартфона Solana под названием Saga. Мы просили вас писать вопросы, вы писали, молодцы. Я не знаю, еще принимаются вопросы или нет, но, в общем, скоро будет обзор этого смартфона. Обзор прошлого криптосмартфона от Sirin Labs у нас тоже есть на канале, там можно посмотреть хотя бы начало, оно многое объясняет про этот телефон. Ссылка будет в описании под видео. Следующая информация. Мы продолжаем искать авторов статей на сайт encrypted.com. Поэтому, если вы чувствуете в себе силы, знаете что-то про крипту или больше, чем что-то, умеете прикольно просто писать без всяких вот таких вот, то обязательно по ссылке в описании заполни форму и приходи работать на Encrypted. Так, что мы ждем от автора статей? Написание статей согласно ТЗ, знание основ темы блокчейна, криптовалют, умение работать с материалом, проверять актуальность информации, то есть просто бездумный рерайт из источника не подходит. Понимание и использование инфостиля, 95% уникальности текста, графическое сопровождение по необходимости, то есть скрины, графики, не просто написать текст. Работа с правками от редактора, что равно стрессоустойчивость, да? Формат сотрудничества, объем работы, там оплата, все обсуждается после того, как вы заполните форму, с вами свяжется балабан или не свяжется, потому что он обычно морозится. Но он уже не морозится, потому что, как говорит классик, потому что получили пизды. По традиции у нас вышел экономический календарь криптособытий, в котором на данный момент главное криптособытие — это Encrypted Conference 2023, которая пройдет 10-11 июня, 10 онлайн день, 11 офлайн день на Unity, будет офигенно, приходите. Вышла статья «Знакомимся с DeFi, что такое децентрализованные финансы, зачем они нужны», а также 3 видео. Клацаем Layer Zero, пошаговая инструкция, разбираем EIP 4844, это про прото-данк шардинг на эфире. И мы делали трансляцию ивента Day Zero эфир Киев, на котором я выступал и вел панельку. Мы туда добавили тайм-коды. Если вы вдруг не смотрели, обязательно посмотрите выступление мистера. Просто разъеб. Алло! Ватсон, ты что, ку-ку? Ватсон, давай. Подписывайся на Encrypted. Новости закончились, но еще не закончились билетики на
Encrypted Conference 2023. По ссылке в описании переходи и приходи. С вами был Encrypted. Всем пока.